гостях сегодня Kia Cerato. Меняем саленблоки задней балки. Балку не снимали, поддомкратили, поставили чурбачок и саленблок в принципе в доступе. Использовали вот такой набор, использовали пневмомолоток, вырвали среднюю часть, пропилили втулку и тогда только она пошла. Сидел достаточно крепко. Саленблоки новые установлены, все прошло хорошо, все по месту. Сейчас будем менять подшипник ступичный.